Друзья, всем привет! Вот купил себе поилку для кошки, но мой кот шугается от нее, потому что она гудит. Вот там помпа, которая качает воду, она гудит, и кот шугается. Вот, если будете покупать, имейте в виду. Я сейчас покажу, как, насколько сильно, но если получится на телефон по звуку заснять, насколько сильно гудит. Ну вот я даже вот проложил вот такими резиновыми вставочками, чтобы предотвратить мостик вибрации звукового эффекта от мотора, ну от помпы на корпус, чтобы звук уменьшить. И подложил еще пенопласт вот там на днище. Вот я сейчас включу. Вот слышите? Вот сейчас я включу и выключу, и вы почувствуете разницу. Вот слышите, как гудит? Вот. Из-за этого у меня кот не подходит. Ну, может быть, потом он привыкнет и будет подходить. Ну, вот из-за такого шума, из-за гула, у меня кот не подходит. Вот. Может быть, там какой-нибудь, если Xiaomi покупать на Алиэкспрессе за 5000, может быть, он и не шумит, но вот такого типа стандартные, они, похоже, все шумят, я так понял. Вот эта фирма Downy Pau какая-то. Ну, купила я за 1600, недорого. Ну, в принципе, не за 5000, как Xiaomi. Вот, в 2022 году, только что вот недавно. Если убрать вот эти прокладочки, то он посильнее шумит. И если убрать пенопласт. Ну, вот такая история, друзья. Имейте в виду, когда будете покупать, что они гудят. И в отзывах, кто что бы ни писал, что они тихие, они не совсем уж такие тихие. Не знаю, почему люди так пишут, тихие. Для них тогда громкие для них это что? Это кувалдой, что ли, долбить или там отбойным молотком? Не знаю, в общем. Для кота каждый шорох может быть как кувалдой по голове. Поэтому понятие тихо или громко для у кошек совершенно другое, как нежели у человека.